Более 40 мероприятий для пациентов разного возраста предусматривает национальный календарь профилактических прививок. Новорожденные в первые дни жизни получают прививки против вирусного гепатита и туберкулеза. Дети до 6 месяцев прививаются от дифтерии, коклюша, столбняка, полиэмилита, краснухи. Взрослых регулярно прививают от грипп, клещевого, энцефалита и прочих заболеваний. В нынешнем году произошли изменения в санитарном законодательстве Российской Федерации, в связи с чем был утвержден новый дополнительный календарь профилактических прививок и прививок по эпидпоказаниям. В частности, в перечень необходимых прививок добавлены прививки против пневмококковой инфекции. По эпид-показаниям добавлены прививки против федриной оспы, ротовирусной инфекции и других. Всего 23 наименования. Кроме того, в нашем регионе местным постановлением главного санитарного врача по Иркутской области по эпидпоказаниям добавлены прививки против гепатита А и кори. Рост этих заболеваний отмечен на территории. Также действует постановление по профилактике кори, где помимо того, что население должно до 35 лет быть привито против кори, без ограничения возраста вакцинируются работники, которые профессиональный риск относятся к группам профессионального риска. К группе лиц профессиональных групп риска относятся медицинские работники, работники пищевой промышленности, работники, обслуживающие водопроводные канализационные системы. Что касается заболеваний гриппом, то согласно новым санитарным правилам, здесь расширен перечень лиц, относящихся к группе риска. Включены новые категории беременные женщины, призывники, те, кто подлежат призыву на воинскую службу. Ну и помимо всех прочих, это дети с 6 месяцев, Лица старше 60 лет, лица страдающие хроническими соматическими заболеваниями. Помимо прочего, для нашей территории актуальна вакцинация против клещевого энцефалита. Она проводится двумя прививками через интервал от 1 до 7 месяцев. Далее идут ревакцинации. Наиболее оптимальный является интервал, это 5-7 месяцев, как раз осень-весна. Те, кто ранее не прививался, то есть сейчас самое время, эти прививки, допустим, можно совместить с гриппом в разные участки тела да. одновременно. Прививка против клещевого энцефалита, ее вакцины в наличии в прививочном кабинете нет, нужно будет приобрести в аптечной сети. Таким образом, прививки, которые включены в национальный календарь, делаются бесплатно за счет средств федерального бюджета. Для прививок по эпид показаниям, к примеру, против кори, гепатита А, клещевого энцефалита, вакцину необходимо приобрести за свой счет, либо это может сделать работодатель для своих работников. В Саянске с 1 сентября началась вакцинация против гриппа. Планируется привит 16 тысяч человек. Это на 5 тысяч больше, чем в прошлом году, в соответствии с тем, что список лиц группы риска увеличился. Уже поступило в город более 11 тысяч доз вакцины «Гриппол» и «Гриппол плюс». Антигенный состав вакцины ежегодно меняется в соответствии с рекомендациями Всемирной организации здравоохранения. Заметим, сегодня у населения к вакцинопрофилактике отношение неоднозначное. Однако специалисты утверждают, прививаться нужно обязательно. Обязательно нужно делать, чтобы не допустить эпидемии, потому что сам вирус, он не ликвидирован. Также, как сейчас отмечается неблагополучие по полю у нас в Саянске достаточно высокий охват этими но имеются и отказы родителей. Поэтому в связи с неустойчивой эпидемиологической обстановкой в мире и развитыми миграционными связями высок риск завоза и распространения за счет вот именно вот этих отказников, так скажем, неиммунной прослойки. Поэтому, чтобы поддержать низкий уровень заболеваемости, конечно, необходимо вакцинироваться всем. Вакцина профилактика – доступный, эффективный и, наконец, экономичный способ профилактики инфекционных заболеваний. Сравните, сколько стоит сегодня лекарство и вспомните стоимость вакцины. А еще не за горами новогодние праздники и возможные поездки во время каникул на отдых. Именно сейчас, во время прививочной кампании, самое время привить ребенка, чтобы в каникулы он был здоров, бодр и не провел их в постели с температурой.